Срочно! Минск горит. Оппозиция жестко слила Лукашенко. Орешник стал для него приговором. И в дополнение, Зеленский ударил по Беларуси. Лукашенко теряет почву под ногами. Режим трещит, как лед по весне. Киев показал нового хозяина Минска. Это произошло в прямом эфире. Финал уже близок. Народное недовольство растет. Элита нервничает, а сам диктатор метушится. Путин в панике. Все карты раскрыты. Развертывание полигонов и перевозка орешника стали последней каплей. Украина методически подкрадывается к Путину. Мир понимает сигнал. Об этом всем дальше. Досмотрите до конца. Здравствуйте, это «Украина сегодня», я Андрей Силаков и последние события. Срочно! Лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская раскрыла шокирующую правду о том, что на самом деле происходит за закрытыми дверями Минска. Лукашенко пытается играть роль ядерного короля, однако стены его крепости могут быть пустыми. У нас нет доказательств, что это оружие уже есть в Беларуси, но оно всегда есть в регионе. Они провоцируют и хотят казаться сильнее. Они хотят, чтобы Европа уделяла больше внимания собственной безопасности, а не, например, помощи Украине. Смелое заявление Тихановская сделала после информации, распространенной СМИ, о том, что Беларусь разместила элементы баллистического ракетного комплекса средней дальности «Орешник» на территории бывшего военного аэродрома Крычау-6, где сейчас идет активное развитие инфраструктуры. В то же время Россия может постепенно начать развертывать в Беларуси контрдиверсионные подразделения и подразделения спецназначения, без которых размещение такого оружия невозможно. Россияне даже прячут такие мобильные пусковые установки и оберегают их как свои 5 пальцев. Отметим, что не так давно Минобороны РФ гордо докладывала, что ракетный комплекс «Орешник» все-таки заступил на боевое дежурство в Беларуси. Мол, смотрите, вплотную к НАТО располагается ядерный монстр. Ракетный комплекс заступил на боевое дежурство своевременно. Личный состав слажен, расчеты подготовлены, боевое дежурство организовано и несется в соответствии с руководящими документами. Мы осваиваем новые районы боевого патрулирования, проводится разведка новых районов. На них проводятся плановые занятия в соответствии с поставленными задачами. В ежедневном, еженедельном цикле проводятся занятия по боевой подготовке, по тактической подготовке, тактико-специальной подготовке. Личный состав свой профессионализм уже доказал в деле в ходе плановых занятий. И даже здесь Путин загребает жар чужими руками. Несмотря на громкие заявления, сразу начали распространяться слухи, что ракетный комплекс, скорее всего, так и не перешел в руки белорусских военных. В Минобороны РФ открыто заявили, вся инфраструктура в Беларуси создавалась под российский контингент и для боевого дежурства, и для постоянного размещения. Срочно! Владимир Зеленский перекрывает кислород белорусской диктатуре. Лукашенко задыхается, а его режим, похоже, доживает последние дни. Украина наносит финальный удар и назначает спецпредставителя для контактов с демократическими силами. Путинского соратника наконец-то сносят. Надо поддерживать усилия демократических сил Беларуси. Решительные заявления Киева звучат теперь на весь мир. В МИД дали понять. Батьке стоит приготовиться. Маховик мести запущен, и его уже не остановить. Для нас действительно важно сохранять отношения с представителями демократической Беларуси. Мы верим, что наступит время, и Беларусь, демократическая Беларусь, станет 4-м участником Люблинского треугольника. Новый, а главное, легитимный президент Беларуси уже выбран. Владимир Зеленский пожал руки, весь мир затаил дыхание. Как видим, голос Светланы Тихановской становится все громче. Исторический момент. Украинский президент встретился с ней в Вильнюсе. Интригующий момент и четкий сигнал. Обсуждение дальнейших планов и получение приглашений для визита в Киев. Более того, за закрытыми дверями могла обсуждаться возможность открытия уголовного дела против Лукашенко. При содействии белорусской оппозиции Украина может начать процедуру по представлению Лукашенко в международный розыск. Владимир Зеленский не скрывает своего отношения к самопровозглашенному президенту Беларуси. Накануне президент Украины публично и без реверансов прошелся по Лукашенко прямо в прямом эфире. Резкое эмоциональное заявление украинского президента взорвало пространство и заставило всех насторожиться. Пока что белому шпицу Лукашенко оставлено больше прав, чем народу Беларуси, к сожалению. Был шанс в 2020 году, чтобы это изменить. И, уверен, будет еще шанс. Но тогда поддержки для белорусов было просто недостаточно. А теперь мы все чувствуем, насколько сложнее, насколько дороже, насколько опаснее стало для всех
из-за зависимости Беларуси от Москвы, которая не стала больше. Публично Зеленский подчеркнул, что Путин использует территорию соседнего государства как полигон для шантажа Европы и мира орешниками и не только. Операторы российских реактивных шахедов работают по Украине, в том числе с территории Беларуси. Связь для ударов поддерживается с территории Беларуси. Россия использует Беларусь как полигон для шантажа Европы и мира орешниками. Промышленность Беларуси работает на российскую войну, а торговые связи помогают Путину покупать компоненты, которые нужны, чтобы строить угрозу против всех нас в Европе. Военные полигоны, которые тоже строятся якобы для нужд Беларуси, еще один интересный аспект сотрудничества двух диктаторов. Соцсети взорвались новостями. Лукашенко готовится дать старт новой путинской агрессии со своей территории. В Гомельской области на глазах вырастает новый полигон. Спутниковые фото показывают, что за последний месяц территория уже претерпела значительные изменения. Работы по вырубке должны завершиться до конца марта 2026 года. Параллельно разворачивается еще один тревожный сюжет. В регионе взводят полноценный военный городок, куда планируют перебросить новую десантно-штурмовую бригаду. Полигон, вероятно, станет логическим продолжением этой военной конфигурации. Все это происходит на фоне внезапной проверки боеготовности армии. Лукашенко резко изменил планы, сорвался на инспекции и решил лично определять объекты для контроля. По предварительной информации, первой под прицел должна была попасть часть технического обеспечения. Одна из ключевых и крупнейших в белорусских вооруженных силах. Именно там сосредоточены бронетанковые системы и большие запасы военной техники. Вопрос открыт. Это реальная подготовка или очередная попытка громко напомнить о себе? Или опять же пособничество другу Путину? Похоже, друзей у Путина становится все меньше. Казахстан открыто бросает кремлевские правила на свалку, а Астана демонстративно отдаляется от Москвы. Русский язык теряет монополию. Для Кремля это настоящая пощечина. Еще один кусок постсоветского пространства ускользает, а пропаганда кричит в пустоту. Центральная Азия уже на грани. Такаев стоит на крючке, и взрыв может произойти в любой момент. Смотрим. Новый раунд в негласном противостоянии Казахстана и России. В Астане ударили по святая святых российских имперцев-путинистов – русскому языку. Соседи россиян задумали полностью изменить Конституцию. Этот процесс казахстанские политики назвали пересмотром архитектуры государства. В проекте новых норм изменение структуры парламента, разграничение прав граждан и иностранцев. Центральными идеями основного документа названы образование и наука, культура и инновации. Но самая обсуждаемая правка, которую подхватили российские медиа, это изменение формулировки о русском языке. Комиссия по конституционной реформе Казахстана внесла правки в проект новой конституции. Согласно измененной формулировке, русский язык будет употребляться не наравне с казахским, а наряду, несмотря на заявление о том, что правка носит редакционный и стилистический характер. Ее настоящий смысл станет понятен лишь на практике. Дрейфовать подальше от Москвы в Астане стали сразу же после полномасштабного вторжения России в Украину. Президенты обеих стран нередко прибегали к дипломатическим уколам. То Путин забывал отчество Токаева, то Касым-Жомарт внезапно заставлял матерых российских дипломатов искать наушники с синхронным переводом. Уважаемые коллеги, прежде всего, уважаемый Владимир Владимирович, хочу выразить слова благодарности. Сегодня вы прибыли с официальным визитом в Казахстан, приняв мое приглашение. А в интервью и во время совместных мероприятий на огромную публику президент Казахстана не стеснялся напомнить: казахи не младший брат россиян, и квазиобъединения, которые появлялись на карте мира с помощью российской армии, не признают. В России некоторые лица перевирают всю эту ситуацию, утверждают, что вот Россия спасла Казахстан, а Казахстан должен теперь вечно служить и кланяться в ноги России. Я считаю, что это совершенно неоправданные рассуждения, можно сказать, далекие от реальности. Но вообще подсчитано, что если право нации на самоопределение в реальности будет реализовано на всем земном шаре, то вместо 193 государств, которые сейчас входят в состав Организации Объединенных Наций, на Земле возникнет более 500 или 600 государств. Конечно же, это будет хаос. По этой причине мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Осетию, ни Абхазию,
И, по всей видимости, этот принцип будет применен в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк. После полномасштабного вторжения России Казахстан стал Москве необходим, ведь именно через его территорию в страну попадают огромные объемы параллельного импорта. Страны связывает самая длинная сухопутная граница в мире – более 7,5 тысяч километров. И хотя администрация Токаева фактически помогает россиянам воевать, все больше знаков от нее, как пристально замечают пропагандисты в РФ, посылают то Китаю, то Западу. А поэтому в адрес Астаны время от времени несутся угрозы так называемой СВО. Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой. И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. И мы должны объяснить. Игры кончились. Плевать на международные права, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния? Может быть, нам необходимо сформулировать нашу национальную доктрину и четко сказать, какова наша зона влияния. Слушайте, давайте все-таки обратим внимание на то, что следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине. О том, что север Казахстана, где живет около 2 миллионов этнических россиян, потенциальная бомба замедленного действия в руках Кремля, Токаев понимает и без угроз Соловьева. Местные жители, прежде всего пенсионного возраста, до сих пор поглощают российскую пропаганду. Кого поддерживаете в конфликте Россия и Украина? Россию, конечно. А почему? Потому что Россия есть Россия. Как может Россия быть агрессором? Она добрая, она справедливая, она всем делает помощь. Именно тут, на севере Казахстана, в 2023 году 3 десятка любителей русского мира попытались провозгласить свою автономию от центра с дальнейшим присоединением к России. Кружок сепаратистов местные власти быстро разогнали. Участники получили до 7 лет лишения свободы. Более того, в Казахстане началась кампания по переселению казахов на север, якобы вымирающие села. Мы приехали в село Подгорное, это, наверное, в получасе езды от Петропавловска, и его построили специально для переселенцев, которых привозят с юга страны на север, но, кстати, и из-за границы тоже. Монголия. Из Монголии? Да. Власти дали один из этих домов плюс подъемные 250 тысяч тенге. Конечно, было непросто. Но решение мы принимали всей семьей. Нас 7, мать, отец и 5 детей. Кроме того, власти Казахстана прекратили закрывать глаза на участие своих граждан в войне против Украины на стороне России. В 2025 году в стране завели рекордные 709 дел за участие и 28 за наемничество. Но при этом Казахстан охотно выдает Москве россиян военных, дезертировавших на его территорию. Токаев изо всех сил пытается держать равновесие перед Кремлем и лавировать в настроениях своего населения. И даже прокремлевская Чечня не выдерживает напряжения. Кремль на ушах. Похоже, начался развал РФ изнутри. Полуживого Кадырова добьют свои же. Путин попал в собственную ловушку кланов. Гром в Кремле уже не утихомирить. Конфликты вспыхнули мгновенно. И черная туча надвигается на всех. Борьба за власть превращается в пожар, который может сжечь все вокруг. Игра на выживание внутри власти началась. Что дальше? Ответ в сюжете. Конец власти. Тикток-правитель Кадыров теряет свои позиции. Ассаламу алейкум. Всех приветствуем. Это опять я, опять с телефоном. Состояние здоровья главы Чечни стало стремительно ухудшаться, и это моментально отразилось на внешнем виде путинского вассала. Из спортивного, накачанного и самоуверенного Кадыров превращается в беспомощного, постоянно уставшего и больного старика. Человек современный, человек оборудованный к заказать, процентов
Глава Чечни на протяжении нескольких лет серьезно болеет, о чем свидетельствует его нездоровый вид и регулярные исчезновения из информационного пространства. Он перестал заниматься спортом, который для его имиджа всегда играл большую роль, и стал носить более свободную, мешковатую одежду. А еще Дон Дон стал реже появляться на публике, хотя раньше он всегда любил быть в центре внимания. Ассаламу алейкум. Это опять мы. Интересная жизнь. Жизнь вообще интересно бывает. Простыми словами, осталось Кадырову совсем недолго, его правлению, видимо, приходит конец. Начались с репрессий в самой Чечне. По этому поводу и в публичном пространстве там вообще запретили поднимать тему плохого состояния здоровья Кадырова. И люди просто сейчас в таком состоянии, что боятся высказывать свою мысль. Но говорят ли, скажем, об этом на кухнях, так сказать? Да, безусловно. В Чечне довольно много кланов. Да, все они в своем большинстве так или иначе аффилированы с кланом Кадырова. Кто же заменит Дондона? Вопрос остается открытым. По сути, главным преемником считают сына Кадырова, 18-летнего Адама. Но преградой для его избрания являются конституционные ограничения, которые предусматривают, что глава Чечни должен быть старше 30 лет. Другой возможный вариант – это назначение на пост главы Чечни верного Кадырову человека. В Москве, насколько мы можем сейчас, опять же, анализируя публичное поле, сделать определенные выводы, есть свои кандидаты на замену Кадырова. Но пока еще рассматриваются как рабочие, и вместе с тем ищется тот человек, который, с одной стороны, знает местную специфику, а с другой стороны, который близко находится, скажем, в близко рабочих отношениях, прежде всего с ФСБшной линией, и который может выстраивать именно путиноцентристскую позицию, то есть продолжать делать ровно то, что делал Кадыров. Главное требование Москвы к преемнику Рамзана Кадырова – Чечня не должна снова стать проблемой, особенно во время войны с Украиной. И сейчас, скорее всего, Москва будет делать все, чтобы купировать в Чечне любые гражданские выходы населения, любые, скажем, поползновения Чечни по получению собственной правосубъектности. В том числе через силовой способ, в том числе и через силовые подавления. Что дальше случится в Чечне, неизвестно. Некоторые политологи считают, что смерть Кадырова может привести к борьбе кланов за власть и к массовым выступлениям. Это может вызвать большую дестабилизацию на Северном Кавказе в принципе, потому что есть уже сейчас напряжение между Чечней и Дагестаном, Чечней и Ингушетией. И, конечно, когда Кадыров умрет, это противостояние может резко усилиться, и все претензии, которые у соседей к Чечне были, могут быть снова предъявлены. Поэтому в этом регионе дестабилизация весьма и весьма вероятна. По данным Института изучения войны, смерть чеченского диктатора или его уход с должности, если это произойдет во время или сразу после завершения войны в Украине, может оставить интересы Путина на Северном Кавказе без защиты, если не назначит соответствующего преемника. Бунт в Белгороде. Местные власти выступили против Путина. Z-каналы требуют расправы. Государственная измена в РФ. Россияне умоляют не бомбить Киев. Каждая атака на украинские города бьет рикошетом по самим россиянам. Все детали адского раскола в РФ смотрите в сюжете. Лед тронулся. Чиновники российских регионов призывают Путина прекратить бомбить Украину, ведь за каждым ударом приходит возмездие. Смотри, там все горит. Да я вижу. Белгородский губернатор не сдержал эмоций из-за обстрелов, которым подвергается город. Вячеслав Владимирович не ждал такого удара. Когда пропала электроэнергия, он начал кричать. Говорил что-то типа «Нас бросили, власти бомбят Киев, а отвечают почему-то по нам». Обещал позвонить в Минобороны и в Кремль и потребовать перебросить в Белгородскую область ПВО прямо из Москвы. Не знаю, позвонил ли, но видеть таким губернатора было грустно и больно.
Причем такое заявление было сделано не на кухне, а перед сослуживцами. Конечно же, нашлись бдительные граждане, доносчики, которые немедленно доложили наверх о высказываниях губернатора. Ответ сверху пришел незамедлительно. Это, конечно, слова предателя, но мы выясним, говорил ли их Гладков, и примем меры в случае необходимости. Отреагировали в Кремле. Слова Гладкова пахнут госизменой и являются недопустимыми. Еще бы, российская верхушка напряглась, ибо никто из высокопоставленных госслужащих до сих пор не позволял себе публично критиковать действия Кремля. Эмоции губернатора я понимаю. Лишнего, конечно, наговорил, но бывает. Вот только не нужно забывать о важном. Мы боремся за победу в СВО, и ради этого иногда нужно чем-то жертвовать, например, комфортной жизнью. А Белгородская область – это передний край нашего противостояния с врагом. Потому мы все надеемся, что Гладков успокоится. И его регион вместе со всей остальной Россией продолжит нелегкую, но совершенно необходимую борьбу. Эффект бумеранга сработал молниеносно. Война пришла в Россию. Это коснулось непосредственно и самих чиновников. Вовлеченность Москвы в дела белгородцев никто не чувствует. Есть ощущение, что губернатор, да, власть, которая региональная, она как бы с нами, она тоже как бы переживает блэкаут, и губернатор активно это людям как бы продает. Говорит, что я тоже во время там блэкаута застрял в лифте. Губернатор показывает свою озабоченность тем, что уже сам не может решить проблемы региона. Действия, которые наши энергетики, тепловики предпринимали последние 2 суток, пока не приводят к долгожданному результату. Поэтому ни в коем случае мы не оправдываемся, я просто рассказываю о технологической сложности сегодняшнего момента. Гладков даже объявил о частичной эвакуации жителей в связи с проблемами с водой, светом, теплом, связью и постоянными тревогами. Для того, чтобы спасти всю систему, происходит отключение. Включение от 2 до 4 часов. Уверен, что в ближайшее время количество таких отключений будет меньше. Из-за повреждений инфраструктуры ситуация в Белгороде сейчас напоминает ситуацию в Киеве и в других городах Украины, которые безжалостно бомбит российская армия. Российская армия нанесла массированный удар высокоточным оружием по Украине. В городах серьезные проблемы с отоплением. В Киеве сейчас минус 26. Поговаривают, что губернатор Белгородчины уже неоднократно просил у Москвы дополнительные средства ПВО для защиты города. Однако в Кремле ему ответили, что такой возможности нет. Блэкаут и свет подается с перебоями всего по несколько часов в день. Люди сидят без света, тепла, воды. Но вы понимаете, что это такое происходит или нет? Кто-то понимает это? Что случилось? Почему все это происходит? Именно из-за нулевой реакции из башен Кремля Белгород замерзает без тепла и света. У вас поток. Тихо. У вас надорвало трубу. Не думают о людях вовсе. Мало того, что нет ПВО, так еще и средств связи лишили. И тут снова подоспел Гладков. По всей России замедлили Телеграм. Соответственно, он не работает и в Белгородском регионе. Телеграм-канал Гладкова стал главным источником информирования жителей по вопросам безопасности. Я переживаю, что замедлительный телеграм-канал может повлиять на донесение оперативной информации до вас в случае, если обстановка будет ухудшаться. А мы с вами прифронтовой регион. Перебои с электричеством и отоплением в Белгородской области начались после ударов по энергетической инфраструктуре в начале февраля. И вот так в Белгороде каждые пару часов. После обстрела ТЭЦ «Луч», ТЭЦ «Белгород» и электроподстанции Фрунзенска тысячи домов остались без коммуникаций. Какая жесть!
энергетики в городе не дало нужного результата. Многогодовая изношенность труб дала о себе знать, поэтому начали сливать воду из систем. После своей откровенной критики Гладков может стать не только предателем в глазах кремлевской верхушки, но и даже английским шпионом или иноагентом. Сколько еще будет таких представителей элиты, которые, мягко говоря, устали от продолжения боевых действий и начнут говорить? Вопрос остается открытым. А что вы думаете о последних событиях? Пишите свое мнение в комментариях, ставьте лайк под видео и будьте в курсе главного. Далее еще больше.